Следак свою наглую морду в кабаке опрокинет шнапс, пропивая премию за самоотверженность собственного труда. 2 года прошло, как Россия упустила свой шанс. 2 года прошло, а я все мелькаю в стенограммах суда. Потому что Родина тебя не оставит в покое. Побежишь, спустит по следу собак, душу выпьет небо ее голубое, вечный сон, крепостное право, ГУЛАГ, лихорадка целует в белые губы, давит в объятиях, бросает в жар, дни, как крошки с наледи грубой. Белый лебедь из Соликамска сожрал, избивая хлорку в ядовитую пену. Ты припомнишь сквозь мутные брызги, как тебе шили государственную измену, как вышли на след, догнали, загрызли, как над телом твоим, разорванным в клочья, выкликая из мертвых снова и снова, ледяной и смертной полярной ночью колдовали, кружили полярные совы, тьма густеет, и звезды яркие меркнут, остывают и падают вертухаем на плечи, а на грудь твою рваную черным беркутом опускается абсолютная вечность. В то же время у стойки столичного бара пьяному следователю вызывают такси. Родина спит, она устала, в поле наших душ по росе косить. Спасибо, дорогие!